Здравствуйте, это телемарафон на телеканале «Социальная краина» и Черноморская телерадиокомпания показывает нас также в студии Екатерины Некречи. Хочу представить э, гостя э, моего, это Марина Салуквадзе из Грузии. Вы приехали к нам, Марина. Здравствуйте, Марина. Добрый вечер. Э, поправьте, если не так скажу, да? Представитель да. аппарата Государственного министерства Грузии по вопросам примирения и гражданского согласия. И гражданского согласия. Вот. Добрый вечер. Добрый вечер. Ваш опыт очень ценен в современных реалиях украинских. Мы хотим также к нашему разговору подключить, надеюсь, технически все получится, жителя Ялты вот, через несколько минут, да? потому что у нас есть оккупированный Крым, и у нас есть неподконтрольные территории на, на Донбассе. Ну вот вы ожидали в своей работе в Грузии, да, что такой сценарий, очень похожий на грузинский, произойдет в Украине? Вот год назад, два года назад. Во-первых, я еще раз приветствую вас и огромное спасибо за приглашение и вам и э, поводу, по которому я сюда приехала, по приглашению регионального центра по правам человека. У нас был круглый стол, и как раз представители Грузии, Молдавии и Израиля мы делились с этим плачевным опытом, который у нас есть на протяжении этих годов. Я имею в виду неразрешенные конфликты и оккупированные территории. К сожалению, опыт плачевный, но все-таки это опыт. И э, это было очень хорошо, что мы приехали, наверное, я думаю, потому что вы не делали тех ошибок, которые делали мы, не допускали тех ошибок, которые допустили мы, если вы учтете все это и поделиться тем позитивным опытом, который есть у нас. Вот как раз по поводу этого вопроса, вокруг этих вопросов был круглый стол, и мы, мне кажется, что абсолютно так, более или менее нормально поработали. А что касается... Ожидали или нет то, что произошло и э, оккупации Крыма? Ну, извините, но да, потому что у нас один общий, так называемый, недоброжелатель, и это по динамике было видно. Тем более после того, что произошло у нас в 2008 году, и мы фактически остались не с такой большой поддержкой, которую мы ожидали. Вот следующий этап, к сожалению, уже оказался в Украине поддержки, да, правда, что Украину как-то вот больше поддержали, да, и это громче позвучало, прозвучало, и поддержала Грузия, да. Украина поддерживала Грузию тоже в тот момент. Украина поддерживала Грузию не только в 2008 году, Украина поддерживала Грузию и в 90-х годах, mm -hmm. и народ Грузии, и лично я, я могу это от всего сердца сказать, что все цело вас поддерживаем, любимый, любимый, любим. Те возможности, которые у нас есть, человеческие ресурсы, это будет или какие-то навыки, мы с удовольствием можем с вами поделиться. Давайте Хорошо, им. да, да, да. Мы сейчас, мне уже говорят, что у нас есть на включении Евгений из Ялты. Вот, хотим просто у него узнать, что происходит сегодня в Крыму, потому что информация, которая появляется да, от украинских журналистов, что экономическая обстановка оставляет желать лучшего на самом деле, что э, с полок э, сметают все, что только можно. Евгений, добрый вечер, вы нас слышите? Да, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, что у вас происходит? Да, вы находитесь в Ялте, да, но да, кому как не к вам не вам знать, какая ситуация в Крыму в целом, что происходит. Вот именно в экономическом аспекте. Ну, могу вам сказать только за Ялту. В Ялте действительно наблюдается ситуация, что люди активно скупают вещи, особенно электронику. В магазинах достаточно есть какие-то очереди люди видят, что происходит падение курса рубля и стараются избавиться от наличности рублевой. Вот. Ну и, конечно же, в магазинах торговых, продуктовых это заметно чуть менее, но скупают крупы и продукты длительного хранения. То есть происходит то же, что и в России, да, потому что люди очень активно, действительно, <связывая> свои деньги тратят, покупают бытовую технику, в том числе. То есть это все в Ялте происходит, потому что и, и в России, да, такая цепная реакция. А что у вас там с продуктами в супермаркетах? Потому что мы часто получаем картинки, что вот абсолютно пустые прилавки, ничего нет, что с этим очень сложно. Правда ли это? А, ну насчет того, связано или нет. Тяжело сказать, мы ощущаем себя все-таки частью Украины, но для кого-то, для тех, кто чувствует себя, видимо, частью России, знакомые из России были завязаны на рубли, для них доллары были достаточно чужеземной валютой и, видимо, хранили свои сбережения, по большому счету, большую часть в рублях, и для них, конечно, для этих людей... Это все достаточно шоково. Плюс бюджетники, те, кто получали зарплату в рублях, наказались с каким-то количеством рублей, которые обесценились за несколько дней буквально в несколько раз. А что касается продуктов, действительно, были в Ялте, я могу вам сказать, только за Ялту был такой период, когда полки были забиты буквально одним и тем же видом товара, и это все было расставлено практически ну, горошек или что-нибудь такое. Вот. Сейчас ситуация все-таки стала получше, и плюс был период, был период когда мы понимали, что продукт, был запрещен ввоз продуктов из Украины, и, соответственно, в этот момент очень сильно ощущалось отсутствие молочной продукции и много-много других типов товаров, которых просто не было. А потом, это, видимо, что власти Крыма спохватились, разрешили провозить продукты из, снова из материковой части Украины. И, по большому счету, сейчас такого недостатка в продуктах, огромного какого-то, не, не, не наблюдается. Но отдельные группы товаров их просто нет. Да. А вернусь вот. к, к деньгам. Правда ли, что даже гривны покупают в Крыму сегодня? Не могу вам сказать э, по поводу вот, положа руку на сердце насчет э, гривен, но э, курс пугающий, и вчера это было очень страшно. То есть вчера день начинался 60 с 60,5 рублей, а закончился 90 и более. Ну вот, поэтому я не удивлюсь, если люди скупают э, все, что можно скупить, на самом деле. А, Евгений, у нас э, в студии э, гости из Грузии и э, Марина Салуквадзе и э, хочет сегодня поделиться и поделиться опытом грузинским, но вот вы говорите о том, что вы ощущаете себя украинцем, да, и что Крым украинский. Вот это отличие есть ли от того, что было с Абхазией, например, Марина, как люди ощущали себя, вот которые остались на той территории, да, но вот отношение, если у вас вопрос по этому поводу к Евгению, потому что он патриот Украины. Он патриот Украины и должен быть патриотом Украины, потому что для меня лично и для граждан Грузии Крым это является неотъемлемой частью Украины. И мы считаем, это так и есть. Она оккупирована сегодня другой страной. Но ситуация у нас немножко другая была, потому что Крым присоединился, так в кавычках, оккупирован, но он вошел в состав другой стороны страны, естественно, незаконное, и мировое сообщество это не признает, так и как и мы. А, но конфликты на территории Грузии, они немножко другого, иного склада, поэтому там уже идут оккупация у нас законно по оккупированных территориях. Российские войска являются оккупантами по постановлению парламента с 2008 года. Все договора, которые были до 2008 года подписаны, они аннулированы. Так что работает всего один единственный формат Женевский и под формат а и встречи АйПРМ. Я не буду сейчас задерживать долго многоуважаемого Евгения, но ситуация у нас немножко другая, потому что там у образовалась непризнанные и признанные только Россией несколькими такими малыми странами автономные, из автономных республики и области государства, маленькие так называемые, а Крым это немножко другая тема, но все равно принцип и тот, кто стоит за всем этим, у нас один и тот же. Uh -huh. Евгений, да. перед тем как с вами попрощаться, да, я хочу спросить у вас вот что: чувствуете ли вы, что права человека вот на территории Крыма сегодня, в частности ваши права, они ущемлены? Ну, честно говоря, достаточно страшно смотреть. То, что будет после Нового года, потому что э, так называемый переходной период э, Российской Федерации для Крыма э, заканчивает свое действие и многим людям, видимо, в том числе и мне при, э, предстоит столкнуться с тем, что от нас будут требовать э, более э, жестко каких-то э, действий э, по легализации своего нахождения со стороны России в Крыму. Но... Пока просто часть людей взяла какую-то паузу и, в том числе, медицинское обслуживание, медицинская страховка детей, нам уже сообщили, например, сегодня, что наших детей не будут принимать в поликлинике, обслуживать и смотреть, вроде бы как так, если у нас не будет медицинской страховки, которая выдается, в свою очередь, только обладателям российского паспорта. Так как мы не получали российские паспорта, нам, видимо, предстоит столкнуться с тем, что мы не имеем права обращаться за медицинской помощью в, больнице, и в том числе, не знаю я, скоро, насчет скорой помощи. Вот. Ну, не говоря уже о предпринимательской деятельности, которая должна быть приведена в соответствующее поле российское. Так как мы этого пока не сделали, смотрим вот эти оставшиеся три недели, честно говоря, с опаской. Евгений, и вот вопрос еще такой к вам, да, последний. А вы чувствуете, что Украина вот хочет вернуть Крым? Ну, это нельзя не чувствовать, судя по, по публикациям, по новостям, которые мы читаем каждый день в интернете, в изданиях. Крым является частью Украины, безусловно, которая была аннексирована. И мы знаем, что люди люди Украины надеются, в том числе и президент, да, что удастся изменить ситуацию и страну вернуть. Мы пока находимся здесь и не можем покинуть по ряду причин, родителей и прочее территорию Крыма. И также надеемся, что наступит этот период, когда Крым вернется домой в Украину. Если же это не произойдет, ну, тогда придется нам, скорее всего, покидать эту территорию. И уезжать на материковую часть Украины. Будем верить в то, что это произойдет. И мы действительно так считаем здесь, на, на, на материке Украины. Спасибо вам большое, Евгений, Не за, за что. то, что вы Удачего. поучаствовали в нашем. Да, спасибо, эфире. Грузии. Мы были в Грузии. И я очень благодарны за вашу поддержку и прекрасный народ. Спасибо, спасибо вам огромное. Спасибо. Огромное. Спасибо. Спасибо. Это был Евгений из Ялты. Вот о чем он рассказал. Вот, Марина, у нас есть Крым, да, и там очень страшные вещи происходят. То, что вот рассказал Евгений, mm -hmm. да, но еще и я не знаю, крадут просто крымских татар, пропадают люди. И это вот массово да происходит. И у нас есть Донбасс, где вот сегодня есть информация от волонтеров о том, что там просто голодная смерть уже. Вы приехали в Украину поучаствовать в этом в этой обсуждении, да, про права Проблемы. человека на проблемных территориях. Вот что вы посоветуете, что делать в Украине? Влиять ага. вроде бы не можем или можем? Ну, к сожалению, на многие на многие вещи мы не можем реагировать, влиять. Но реагировать нужно и реагировать надо и реагировать, наверное, нам надо сообща по многим вопросам нам Украине и Молдавии, чтобы нас рассматривали в одном контексте и я имею в виду международные организации, все трибуны, где возможно говорить об этом. Кроме того, требовать, естественно, помощи. И препятствовать все цело, хотя бы декларировано, когда нету больше возможности. Я сейчас по Крыму просто uh -huh. хочу отозваться. Вот этот факт сам он. Как сказать, абсолютно нечеловеческий, и он прямо порабощает право человека на свободу не только передвижения, что человек не может, допустим, переходить, возвращаться хотя бы туда, куда ему хочется, потому что он там живет, и это для него небезопасно. Но плюс право на здравоохранение, право на получение, допустим, образование да, что значит что не будут обслуживаться дети, не будут обслуживаться люди, которые живут на этой территории. Россия хотя бы она оккупант, но она является должна быть гарантом того, где она сейчас является, э, так сказать, хозяином положения. И, к сожалению, страна суверен в изгнании Украина не может влиять там и защ на события и защищать своих граждан. Да. А мне кажется, что как раз с этого и надо начинать, как раз говорить об этом, несмотря на то, что об этом идет разговор, но ну, разговор, ну, все больше и чаще и не уставая потому что в первую очередь нарушение прав человека, потому что есть организации, которые работают только по этому направлению. Это требовать вход международных организаций, международных фондов, волонтеров, не знаю, но ну вот надо бить в набаты, да. А что касается насчет голодной смерти, кстати, для меня это я вчера узнала, и был шок, потому что не могут передвигаться эти гуманитарные, гуманитарная помощь, потому что международные организации гуманитарные не могут обеспечить беспрепятственный проход. Кто-то закрывает, кто-то не доводит до конца. А как как бы не думали те люди которые живут сейчас на территории где идут боевые действия это граждане украины и украина всецело должна я не советую я просто я не учу я просто советую всецело должна а, оберегать не то слово а подчеркивать что это его граждане это ее территория и то, что на самом деле сейчас там происходит, за это кто-то должен нести ответственность, но бить на баты, я еще раз повторяю, что в голодной смерти умирать в 21 году в середине Европы, это немножко дико. Значит, ответственное мы должны это подчеркивать, да, что Российская Федерация. Вот у нас мы признали, что Крым временно оккупирован, да, но вот с территориями Донбасса, которые не подконтрольны Украине, у нас нет никакого обозначения. Ну вот мы не признаем мы не признаем, что это Российская Федерация, да. Это, это проблема. Вот нужно быть решительной или Бог, и нормальной. Чтобы не Пришло такое время, что признавали и эти территории оккупированы. Это территории, где идут боевые действия, и надо э, применять те законы, которые применяются во время боевых действий. У меня вопрос к вам насчет у нас новое назначение в украинском да. правительстве вы об этом знаете вот да. к примеру Экос Гуладзе да. а, она замминистра внутренних дел а, Украины сегодня вот по вашему мнению вот новые люди и вот кстати по, по поводу Экос, Экос Гуладзе да ваше мнение вот сможет ли она повлияет на реформирование системы Министерства внутренних дел, о чем все этого все, все хотят, все жители Украины, конечно да. же. Но э, такое ощущение, что никто в Украине не знает, как это сделать. Знает ли э, пани Гуладзе, как это сделать? Ну, насчет назначения. Эйка Сгуладзе, она была заместителем министра МВД в Грузии, представитель бывшей власти. Я желаю ей удачи, ей народу Украины. Дай Бог, что у нее получилось. Это, это решение вот украинской власти, потому что у нас несколько человек получили гражданство и уже украинцы. Но я могу есть сказать это... то, что я желаю удачи тем людям, которые пришли в украинскую власть, потому что отношение немножко к Грузии, к этим назначениям неоднозначное, тем более, угу. что к этим людям претензий никаких не было, но это все-таки представители бывшей власти. Я от души желаю удачи этим людям украинском правительстве. Спасибо за этот комментарий. Еще хотелось бы вот уточнить по поводу Донбасса, да. Mm -hmm. Мы, вы говорите, что не дай бог, чтобы признали еще эти территории, чтобы они были оккупированы, что там идут военные действия, но по факту. Но я, чтобы подразумевала, вы понимаете, да, да не да, дай да, бог, да, чтобы да, потерять да, да. эти территории. Но ну, да. вот по факту все-таки получается, что боевики в, в, в этих крупных городах, да, и в малых городах, они руководят всем, и э, украинские украинская власть не имеет там никакой силы. По факту это уже происходит. Нужно ли быть нам решительней? и формулировать четче возможно то, что происходит, и Форм... давать такой посыл вот миру, да, что мы, у нас такая проблема. Жестче, если мы будем говорить о том, что жестче применять, допустим, силу более жесткую, я как пацифист не могу этого говорить. Я как человек, который всегда за мирное решение конфликта, но есть ситуация, в которую отбиваться нужно. Да. Мне кажется, более жестче надо действительно каждый факт каждую голодную смерть, каждое нарушение права человека на этой территории, бить на баты, делать заявление, требовать созыв Совбеза ООН и всеми нужными, ненужными, возможными и невозможными путями требовать больше от мирового сообщества. Потому что я еще раз повторю, если бы мировое сообщество было бы более радикальным и было бы более адекватным, когда в 2000, после 2008 года или во время 2008 года по отношению к Грузии, наверное бы с Украиной сейчас маловероятно, что мы имели бы вот то, что имеем в настоящем. По вашему мнению, есть ли э, воля политическая у России у Путина и силы? Э, мы знаем, что сейчас кризис там очень сильный, да, мы об этом тоже говорили, что mm -hmm. и рубль обесценивается э, страшно, но и на то, чтобы продолжать войну в Украине, на то, чтобы быть продолжать быть агрессором в Украине. А вы знаете, в чем дело, что вот сейчас разговор шел как раз у нас было включение из Крыма что я потом вас спросила, что вот я хотела спросить, поднялись ли цены на товары. Мы этого не узнали, да, я не знаю сейчас динамика какая. Это то, что люди скупают все, это паника, да, и абсолютно обоснованная паника. Но поднялись ли цены, есть ли дефицит товаров? Как я вижу, дефицита товаров нет. К чему я говорю об этом? В России действительно серьезный кризис. Насколько я знаю, прикрываются социальные программы, онко-программы. Проблема уже с обеспечением пенсионеров тех бесплатных медикаментов, которые выдавались. Вы посмотрите, какая ситуация. От нехватки денег Россия урезает свои социальные проекты во благо милитаризации и ведения боевых действий. Так что тут немножко неадекватно может быть, то есть у тебя там кто-то в бедствии, и ты кормишь вновь оккупированные тобой территории и присоединенные территории за счет твоего коренного населения и за счет тех людей которые живут на твоей территории Мне кажется это немножко неадекватно да но это плюс еще и опасно значит за... это политика, которая не защищает своих граждан, может обречь на нищенство и, может быть, и голодная смерть, потому что если пенсии обеспечения не будет, но присоединять и как-то кормить в прямом смысле значение этого слова оккупированные территории других стран. Спасибо вам большое за то, что вы Спасибо нашли время вам. и пришли к нам в студию. Нам очень приятно, что вы пришли к нам. Напомним нашим телезрителям, мы общались с Мариной Салуквадзе, представителем аппарата государственного министра Грузии по вопросам примирения. Вот пани Мария поделилась с нами опытом грузинским и услышала немного об украинских реалиях да, от первых лиц. Спасибо вам за то, что вы с нами. Мы это ценим. Наша команда каждый день работает для вас. you